Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Петр Порошенко подписал указ, которым ввел в действие решение СНБО о неотложных мерах по укреплению обороноспособности Украины. Согласно документу, временно закроют пункты пропуска и проведут одностороннюю демаркацию государственной границы с Россией. Кабмину поручено обеспечить инженерно-техническое оснащение, в том числе с привлечением иностранной помощи. Правительство должно внести предложение о применении санкций против Российской Федерации и решить вопрос о создании централизованной системы обеспечения сил АТО. Текст указа опубликован на сайте главы государства. Документ также содержит пункты с грифом «Секретно». МИД должен обратиться к правительству США и Великобритании относительно предоставления военной помощи Украине. Украина выполняет все свои обязательства согласно с минскими договоренностями. Однако для положительной динамики необходимо, чтобы их соблюдали все стороны. Об этом президент Украины Петр Порошенко заявил во время встречи с послами стран Большой Семерки и Евросоюза. Речь идет о двустороннем режиме прекращения огня, выводе российских войск и освобождении заложников. Особенно глава Украины подчеркнул важность контроля над украинско-российской границей, создания буферной зоны и установления в этом районе действенного наблюд... наблюдения ОБСЕ. Петр Порошенко поблагодарил за поддержку, которую Украина получает от ведущих стран мира в сложной ситуации. Посол США в Украине Джеффри Пайет, в свою очередь, заверил, что в дальнейшем США будут развивать еще более тесное партнерство с нашей страной. Не снимать санкции против России до тех пор, пока Киев не восстановит контроль над всей территорией, начиная с востока Украины, заканчивая Крымом. С таким призывом к мировому сообществу с трибуны Генеральной Ассамблеи ООН обратился премьер-министр Украины Арсений Яценюк. По словам премьера, отказавшись от ядерного оружия, Украина взяла на себя обязательства по его нераспространению. В обмен нам нужно гарантии территориальной целостности и безопасности. Также Яценюк отметил, что Украина имеет мало шансов получить контроль над Крымом, пока президентом России остается Владимир Путин. Соединенные Штаты готовы восстановить отношения сотрудничества с Россией, если она изменит свой текущий политический курс, проводимый прежде всего в отношении Украины. Об этом заявил президент Барак Обама на сессии Генеральной Ассамблеи ООН. С его точки зрения, подписанное в Минске 5 сентября соглашение о прекращении огня в Украине дает шанс выйти на путь дипломатии и мира. Если Россия выберет этот путь, то Штаты отменят свои санкции. Recently, Russia's actions in Ukraine challenge this post-war order. Недавние действия России в Украине поставили под угрозу мировой порядок. Украинцы продемонстрировали желание к реформам, но их президент сбежал, испугавшись, сбежал. После этого был аннексирован Крым и разразилась война, которая унесла тысячи жизней. Мы заставим Россию заплатить цену за агрессию, и другие государства нас поддерживают в этом. Но перед нами сложный путь. Это путь дипломатии и мира. Соглашение о прекращении огня в Украине дает шанс выйти на этот путь. Если Россия изменит свой курс, то мы готовы отменить наши санкции. Совет Безопасности ООН единогласно принял резолюцию по борьбе с терроризмом. Документ осуждает насильственный экстремизм и требует, чтобы все боевики сложили оружие, прекратили теракты и участие в военных конфликтах. Совет Безопасности ООН рекомендовал всем странам собирать и анализировать данные о поездках подозреваемых в терроризме, а также усилить пограничный контроль и контроль за выдачей документов. Заседание Совбеза состоялось в рамках сессии Генассамблеи ООН. Президент США Барак Обама распорядился предоставить Украине дополнительную военную помощь на сумму 5 миллионов долларов. Она будет включать в себя снаряжение содействия содействие в подготовке военнослужащих. Боевые системы вооружения она не предусматривает. Об этом говорится в меморандуме, распространенном Белым домом. В документе также отмечается, что государственный секретарь США Джон Керри может принять решение об оказании помощи Украине на сумму до 20 миллионов долларов. Ситуация на востоке Украины в основном остается стабильной и контролируемой силами АТО. Украинские подразделения продолжают выполнять задачи в рамках плана АТО, удерживают ранее занятые позиции, а также проводят подготовительные мероприятия в контексте реализации Минского меморандума. Вчера в районе Дубальцева украинскими силовиками задержали двух перевозчиков оружия. Во время обыска автомобиля обнаружены РПГ, гранаты и патроны различного калибра. За отчетный период неконтролируемое вооруженное формирование обстреляли украинские подразделения в районе Счастья, Донецкого аэропорта и вблизи Дебальцева. Обстреливали и штурмовали позиции украинских силовиков неподалеку Никишина. Участники АТО отвечали огнем только в случае осуществления атак на рубежи, блокпосты и объекты, находящиеся под их охраной и обороной. В других секторах ответственности обстрелов не зафиксировано. Ситуация в районе Мариуполя полностью подконтрольна украинским подразделениям. Законы об особом порядке местного самоуправления в отдельных районах Донбасса начнет выполняться, когда там появится местная власть. Об этом заявил вице-премьер Украины по региональной политике Владимир Груэсман. Ее выборы назначены на 7 декабря. Новоизбранная власть будет иметь полномочия заниматься данными территориями. Однако освобожденные и временно занятые террористами района будут финансироваться не одинаково. Для территории с особым порядком самоуправления будут определены специальные механизмы, которые обеспечат решение проблемы финансирования, заверил вице-премьер. Сегодня последний день подачи документов в ЦИК кандидатами в депутаты, которые самовыдвигаются в Верховную Раду. Регистрацию Центра избирком закончит 30 сентября. По партийным спискам будущий парламент обновится на 30-50%, прогнозируют эксперты. В то же время они опасаются, что именно по мажоритарной системе в новой Верховной Раде окажется много старых кадров, запятанной репутацией. Общественники призывают Центр избирком и избирателей не допустить их прохождения в парламент. Бакером для нас. Четким маркером для нас является голосование 16 января за так называемые законы диктатуры. И что мы видим уже сейчас? Что среди зарегистрированных кандидатов как минимум 60 человек, действующих депутатов, снова пытаются попасть в парламент. Мы считаем, они не имеют на это просто права, потому что должен быть такой политический карантин. И если правоохранительные органы не будут с ними разбираться, то политическую ответственность они должны понести и не должны попасть в Будущий парламент с 1 октября правительство вводит новый порядок предоставления жилищных субсидий. Количество тех, кто может ими воспользоваться, теперь увеличится на 300 тысяч. Об этом заявила министр социальной политики Людмила Денисова. По ее словам, суть новшества в индивидуальном расчете обязательного платежа относительно дохода семьи. Это позволит гражданам оплачивать услуги только за фактическое потребление. Министр также напомнила, что с 1 июля в Украине работает программа компенсации дополнительных оплат за жилищно-коммунальные услуги. Ее получают уже свыше двух тысяч граждан. Мы готовы для того, чтобы профинансировать эти программы. Правительство предусмотрело на компенсации и жилищно-коммунальные субсидии около девяти миллиардов гривен, и мы будем эти выплаты финансировать. И мы будем отсей выплаты финансировать. Наивное искусство Украины теперь можно увидеть в галерее Хлебня национального заповедника София Киевская. На выставке представлены картины известных непрофессиональных художников Украины. Что представляет собой наивное искусство, смотрите далее в сюжете. Французский поэт 20 века Луи Арагон говорил о своем соотечественнике, художнике Анри Матисе. Он сумел сохранить солнце в темные времена. Именно из этих слов и родилось название выставки «Сохраненное солнце». Организаторы говорят, работы художников в галерее все написаны в самые трудные для Украины времена, но тем не менее в них много солнца, искренности и радости души. Мы спрашивали у художников, почему в мастерской современного художника всегда можно найти примитив, или икону, или скульптуру, или вытынанку, но всегда в них есть нечто такое. По-разному они отвечали, но я думаю, что одна из причин – это то, что от тех наивных произведений к ним приходит некий, условно говоря, светлый луч. Проект задуман как серия выставок, лекций и художественных акций, которые смогут открыть занавес и показать, что же представляет собой наивное искусство. Это первая выставка цикла Украинский наив XX века, где представлены картины знаменитых художников самоучек Панаса Ермоленко, Марии Примаченко, Екатерины Белокур, Григория Ксенза, Ивана Лысенко и других творцов так называемого народного примитива. Искусство это совсем другой экран, не связанный с документом с трехмеркой, с реальностью, с Голливудом и попкорном, который сегодня. И что настоящий художник должен открыть душу, а не спецэффекты. И вот эти наивные искусства – это самый короткий маршрут от сердца к зрителю. Увидев картины Екатерины Белокур на выставке в Париже, Пабло Пикассо сказал, «Если бы у нас была художница такого уровня мастерства, мы бы заставили заговорить о ней весь мир». Работы Марии Примаченко и Ивана Лысенко уже вошли в мировую энциклопедию наивного искусства. Но, увы, ни одной украинской работы в известных мировых музеях наива еще нет. Организаторы говорят, нужно еще приложить немало усилий, чтобы картины наших соотечественников как можно быстрее появились и в глобальном мире искусства. Ольга Теребинская, Иван Иванько, БТБ. Спасибо, что вы с нами и до встречи.